В Петербурге говорили, что если год прошел без пожаров или наводнений, то точно кто-то из иностранцев должен был обанкротиться. Петербург нередко называли Петрополем, вкладывая в это имя двойной смысл – град Петра и град Камня. В первые 100 лет его жизни были слова «Укрепи камень сей». Градостроители города обязаны хорошо знать его население. Император Петр III, например, чтобы сэкономить на уборке строительного мусора, которым была завалена вся Дворцовая площадь после сооружения Зимнего дворца, просто объявил, что каждый желающий может взять все, что угодно, абсолютно бесплатно. Говорят, уже в тот же день на площади не было мусорилки. Сложно поверить, но город Петербург в мире не единственный. В США, например, находится 15 городов точно с таким же названием. Мало того, у меня есть один знакомый программист, который по ошибке устроился работать не в Петербург в России, а в Петербург во Флориде. Сейчас пишет оттуда письма. Один из американских тезок Санкт-Петербурга во Флориде, в отличие от хмурого русского собрата, является популярным курортом. Название объясняется просто. Один из основателей города – русский иммигрант Питер Бернс, или Петр Дементьев по-нашему. Примечательно и то, что Том Сойер, герой романа Марка Твена, тоже жил в вымышленном городе Сент-Питерсбург, но находившемся в штате Миссури. Самые лучшие фейерверки города хватают от Петропавловской крепости. Но многие знают, что первые подобные зрелища тоже стали делать по приказу Петра I. Так, население отмечало победы российской державы в сражениях. Первые городские механические часы появились под шпилем колокольни Петропавловского собора в одноименной крепости. Для счастливых, которые часов не наблюдают, они и сейчас там. До этого момента, да, честно говоря, и позже, жители города пользовались солнечными часами. На улицах и зданиях Петербурга солнечные часы были очень распространены. К числу занятных исторических фактов относится и тот, что где-то до середины XIX века на улицах Петербурга строго запрещалось курить. Мостовые, тротуары, а также дома были построены в основном из дерева, и часто из заброшенных окопов вспыхивали пожары. Мы входим в Зимнюю канаву. Небольшой канал, соединяющий реку Мойку и Неву. Обратите внимание на арку-галерею над водой. Она располагается между зданиями старого Эрмитажа и Эрмитажного театра. Когда галерея была построена, завистники пытались отклеветать архитектора в глазах заказчицы императрицы Екатерины II и пустили слух, что арка очень непрочна и может упасть в любой момент. Екатерина, дабы развеять все домыслы, приказала устроить в галерее грандиозный пир с множеством приглашений. Само собой разумеется, что арка-мост, проект, который был тщательно продуман и рассчитан, выдержало празднество, после чего вопросы о его точности уже не будут стоять. Доплывая под аркой, взгляните налево, на небольшую лестницу, спускающуюся к воде. В лестнице, как и ступеньки лестницы, сидит незримый друг. Поприветствуйте, сняв шляпу, и заходите к нему, когда бываете в центре города. Зимняя канавка – это удивительно тихая и красивая. После того, ее убегает помешавшийся на 3 картах первый. Отсюда происходит второе популярное название этого моста – мост Лизы.
Сейчас мы выходим в акваторию Невы, главной реки Санкт-Петербурга. Именно в это место и начинал развиваться наш город. Разведенные мосты Невы давно стали символом Петербурга. Слева от нас находятся Дворцовый и Биржевой мосты, соединяющие Васильевский остров с центральной частью города и Петроградской стороной. Справа же расположен Троицкий мост, прямо по которому проходит Пулковский меридиан. До начала 20 века этот меридиан использовался в качестве нулевого для отсчета географических долгот на картах Российской империи. В конце XVI века территория Петербурга принадлежала Швеции. Русские и шведы боролись за удобный выход к Балтийскому морю. Отвоевав эти земли, царь Петр I понимал, что нужно любой ценой преградить путь шведам и закрепиться на берегах Невы. Для этого прежде всего нужна была крепость. Петр I сам выбирал для нее место, исследуя берег реки. И на маленьком Заячьем острове, там, где вы видите шпиль собора, выхватил штык у одного из сопровождавших его солдат, начертил в торфе квадрат и воскликнул: «Здесь пусть мы ему город». А потом взял лопату и начал копать ров. Сейчас этот день, 27 мая, считается в Петербурге днем города. Практически одновременно с началом строительства крепости начинается сооружение первого храма – Петропавловского собора по проекту Доменика Тресини. Колокольня собора с ангелом на шпиле, наверное, самый известный символ Петербурга. Шпиль долгое время был главным наблюдательным пунктом. Петр так сильно хотел высокую колокольню, что ее, вопреки традициям, стали строить раньше самого. Царь любил воротиться почти все российские литераторы и члены тянется Дворцовая набережная. По задумке архитектора Юрия Фельдена, она объединяет разрозненные здания в парадной части Невы в единый ансамбль. В бытовом плане каменная набережная укрепляет берег. Изначально осыпание берега предотвращали с помощью деревянных свай. От соприкосновения с водой дерево быстро приходило в негодность, тогда как гранит считался одним из самых прочных и одновременно благородных материалов. Камень для строительства специально привозили из Финляндии. Вслед за Невой в гранит постепенно одели и все остальные реки Петербурга. Убедиться в прочности этого материала вы можете сами, ведь набережная перед нами больше 150 лет. Гранитные набережные – это фактически визитная карточка Петербурга. Второй камень, встречающийся здесь не менее часто – мрамор. И сейчас мы проплываем мимо уникального по своему оформлению мраморного дворца, внушительное серое здание справа. Он был заказан императрицей Екатериной Великой для своего фаворита, графа Орлова. Говорят, эскиз дома рисовала сама государыня. Это первое здание в Петербурге, облицованное природным камнем. В отделке использовано 32 сорта мрамора, привезенные не только из разных мест России, но и из Италии. Внутренние помещения также отделаны этим камнем, а в фундамент замурован мраморный сундук с монетами. Сейчас Мраморный дворец – один из филиалов Русского музея, где доставляется богатейшая коллекция русского искусства.
Мы приближаемся к Троицкому мосту. Обратите внимание на его кружевные пролеты. Из-за них мост называют братом Эйфелевой башни. Это неудивительно, ведь к строительству действительно приложил руку сам Эйфель. Широко известен эксперимент советского летчика Чкалова, который пролетел на своем самолете под Троицким мостом на Неве. Исполнил он его, конечно же, самовольно, говорят, для того, чтобы поразить свою будущую жену, за что и был посажен командиром на гауптвахту. Слева, за Троицким мостом, начинается Петровская набережная. Ближе к мосту располагается Троицкая площадь, на которой раньше находился Троице-Петровский собор, давший название многим объектам поблизости. По своему рангу собор считался вторым в Санкт-Петербурге после Исаакиевского. Вот наша экскурсия и подходит к концу. Желаем вам отличного настроения, хорошей погоды и удивительных открытий в нашем любимом городе Санкт-Петербурге.